возникла проблема по ремонту нашего дома, ремонту не только дома, но не внутри, но и еще подсобных помещений. Мы обратились в организацию «Время первых», к Кантону. Хочу сказать только положительные пожелания в отношении ребят. Очень хорошо все сделали, качественно. Ребята ответственные, всегда пишут, извещают. Что еще можно сказать? Очень добросовестно все делают, на совесть. Советую всем обращаться в «Время первых».